Здравствуйте! Покрываем вот такую маленькую картинку, миниатюрку. Мастихин, масло на картоне. Пихтовым лаком делаем покрытие. Завтра это уже все высохнет и будет красота. Вот так вот разгоняем лак по картине. Делается быстро. Я экономно не умею делать. Половину лака разливаю, половину выливаю за края картины. Если не торопиться, то, конечно, расход можно очень экономно делать тонким слоем. Но мне нравится толстым слоем. Так, смотрим сбоку, нет ли у нас каких-то проплешин, либо еще чего-то. Вот так, когда наклоняем картину на просвет, сразу видно, может быть, мы забыли какое-то место закрыть на картине. Все закрыто у нас, хорошо. Вот еще не закрасили местечко. Вот такая маленькая картина. Костер на берегу озера, в лесу. С вами была Елена Белевкина, художник, который рисует с любовью.